Вот этот камин стоит 50 тысяч вместе с топкой. Камин, как и любая мебель, состоит из составных деталей, да, там верх, боковины, там фасадная часть и дно. Да, нам нужно снять размеры всех деталей. У меня даже сантиметра уже нет дома. А давай померяем обычной пластиковой карточкой. Вот, давай, узнавай, гугли, размер пластиковой карточки Visa. 85,6. То есть 86 миллиметров. Да. Смотри, у мебельщика все в миллиметрах. И высота 54 миллиметра. Вот. Да. Окей? Еще толщину камина надо знать нам. Да. Сколько карточек? Раз, два, Можем на глаз. Там. 3. 3,5 карточки. 3. Нет, Женя. 3 умноженное на 86. и 1 54. И 1 54. Смотри. Да. Теперь высоту вот эту. Раз. 2. 86 прибавь плюс 4. Чтобы... Все, окей. Давайте сейчас мы с тобой переведем вот эти все цифры в миллиметры, да? Вот что в итоге получилось.